Я и Цзян и Цинь дружили с детства. Все в нашем кругу знали, что он высокомерен, а я единственная послушная девочка, которая может его терпеть. Но потом к Цзян и пришла одна девушка, хаотичная и дерзкая по характеру. Говорят, ей очень нравится Цзян. И я начала сторониться Цзян и пряталась, чтобы его не видеть, до тех пор, пока однажды я наконец не вернулась домой. Он влез в мою комнату глубокой ночью, целуя мою талию, я вся дрожала, а он шептал мне на ухо с улыбкой: «Сунин, попробуй еще раз спрятаться от меня. Увлекательные романы будут изданы, подписывайтесь на Синь Ю Ян Цинь Не». Пропустите полный текст сразу. Не забудьте поставить лайк, оставить комментарий, поделиться и подписаться. Включите колокольчик. Увлекательная история начинается сейчас. Столовые приборы сталкиваются, огни мерцают. В воздухе витает ощущение возбуждения. В центре VIP-зала один мужчина и одна женщина окружены людьми. Девушка положила голову на стол одной рукой. Движение плавное и грациозное. В момент раскрытия в VIP-зале раздается громкий крик: «Черт возьми, Вань, она крутая!» Бажиян Гэ действительно проиграл. Цзян и скрестил длинные ноги. Тело лениво откинулось назад, взгляд упал на главу. Тон был расслабленным. «Неплохо справляется». Сказав это, он схватил бутылку с алкоголем и выпил залпом. Можно было увидеть, как Цзян и получает штрафной стакан. Это было в первый раз. Все быстро достали телефоны, чтобы записать видео и выложить в соцсети. Завтра вечером легкая улыбка с красными губами. В глазах соблазнительная сексуальность. Да и все просто удача. Но сегодня мне удалось победить Джаня. Это того стоило. Толпа еще громче зашумела. В углу кабинки я невольно сжала стенки бокала. В сердце возникло незнакомое чувство. Мой взгляд остановился на ярком и изысканном лице Лин Вань. Мой взгляд потемнел. Она Линь Вань. Действительно красивая. Имя Линь Вань я слышал много раз, но у меня никогда не было возможности увидеть ее. Я с Цзянь и вырос вместе. Наши виллы стоят рядом. С 5 лет мы вместе ходили в школу. Все в кругу знают, что Цзянь и высокомерен, но я единственная, кто может его терпеть. Но в последнее время, рядом с Цзянь, и появился еще одна девушка по имени Линь Вань, известная гонщица с небольшой славой. Говорят, у нее дерзкий и свободный характер. Это очень по вкусу Цзянь. И поначалу я особо не обращала внимания на Линь Вань, потому что Цзянь из детства был с лицом словно демоническим. Много девушек добивались его внимания, но Цзянь и никогда не обращал на них ни одного взгляда. Но когда имя Линь Вань прозвучало в устах Цзянь, и я только что внезапно осознал, что имя Линь Вань упоминается слишком часто. Люди вокруг Цзянь и начали узнавать о нем. Ты знаешь об этом? Цзянь Ге и Вань Цзэе играли в гонки. В результате он проиграл ей Макларен, играя с Вань Цзэе в гонке. Цзянь Ша, разве он не знает, что Вань Цзэе гонщик? Кто знает? Возможно, Цзянь Шау специально проиграл просто Макларен. Насколько важно сделать сестру счастливой. Неужели рядом с Сяо Цзянем нет Сунь Сяо? Сунь Нин Сяо Цзинь, наверное, считает ее только сестрой. У Сунь Нин проблемы со слухом. Сяо Цзинь, вероятно, просто жалеет ее все эти годы, поэтому и защищает. Иначе они бы давно были вместе. С характером Сяо Цзяня он не мог бы ждать так долго. Похоже, это правда. Так глядя, Вань Цзэ и Сяо Цзян идеально подходят друг другу. Слушать за стеной действительно плохо. В тот день были очень простые данные, но я в лаборатории считал целый день и так и не получил результат. С 1 до 10 я все еще грыз карандаш. Смотрел на пустой черновик. В задумчивости он тоже не мешал мне. Поставил йогурт рядом со мной. Просто надень наушники. Лежит на диване и играет в игры. Иногда поднимает голову и смотрит на меня. Я долго считал, но не смог разобраться. Немного раздраженно положил в сторону, позвал Егоэн и Ян и снял наушники. Что случилось, ты не в настроении? Я смотрел ему в глаза. Ты сегодня собираешься в бар с ними? Он слегка опирался подбородком. Я собиралась идти. Джань и немного удивился, легко поднял бровь и встал, чтобы помочь мне собрать рюкзак. Я услышала его тихий, насмешливый смех. Солнце встало на западе. Я пожала плечами: не твоего дела, Джань. И тоже не обиделся. Беспечный и небрежный. Неважно, в каком ты кабине окажешься. Цзян и с руками в карманах идет впереди, неся мой рюкзак. Все хотели позвать его брат. Цзян, почему ты так смотришь на меня? Они немного замерли. Говорили чуть тише. Нинин тоже пришла. Я тихо кивнула. Цзян и улыбнулся. Похоже, у него хорошее настроение еда. Я привела его поиграть, он потянул меня и посадил на диван. Я колебался минуту, потянув его и сказал, что хочу выпить. Цзян и кивнул. Под моим ожиданием, он поднял руку и заказал мне стакан сока. У меня было угнетенное выражение. Когда пришла Линь Вань, обстановка сразу же оживилась. Он предложил поиграть в кости. Все согласились. Он позвал Ян и по имени Ян. И я, который пил сок, замер. Поднял глаза на него. Редко кто осмеливается называть Яны полным именем. Но Ян и, к удивлению, не рассердился. Он безразлично приподнял веки. Неинтересно, Линь Вань взглянула на меня сквозь толпу. Он слегка улыбнулся и продолжил говорить с Ян. И как будто Цзянь
И ты не смеешь. Боишься снова проиграть мне. Глаза Цзянь и сужились чуть-чуть. Легко усмехнулся в ответ. Я с тобой поиграю. Под прожекторами все окружили их двоих. Победитель Линь Вань. На лице у нее дерзкая улыбка. Я снова посмотрела на Цзянь. И, похоже, они действительно хорошо подходят друг другу. Я с облегчением улыбнулась, подхватила сумку и молча ушла. Цзян и отклонился от правил. Он делится жестко и уверенно, хотя с ним лучше не связываться. Но он во всем, что делает, очень талантлив. Он известный избранник судьбы, а я молчалива и спокойна. Воспитание у меня строгое. В голове только учеба. Это маленькая клетка, у которой говорят все. У меня плохое слуховое восприятие, потому что у меня врожденное повреждение ушей. Хотя я не совсем глухой, но часто не слышу четко. Поэтому я очень тихий. Редко говорю, как бы меня ни смотрели, с Джан Ки мы не из одного мира. Но он защищал меня рядом со мной больше 10 лет. Я с детства ношу слуховой аппарат. Каждый раз, когда кто-то называл меня маленьким глухим, это был Цзян. И кто меня обижал? Он всегда оказался очень терпеливым со мной. Но я люблю его. Это самая трудная тайна моего всего юношества, которую я не могла сказать. Мы лучшие друзья. Я очень ценю эту дружбу. Поэтому о своих чувствах я не осмеливалась сделать шаг вперед. Я никогда не смела надеяться на то, что у нас с ним могут быть другие отношения. Но в день моего совершеннолетия в моей комнате Цзян и сжал меня за талию, и сильно прижал меня к двери. Неопределенная поза. Мы с ним в самом сокровенном месте. Прикоснулись друг к другу сквозь тонкую одежду. Он так близко ко мне, так близко, что я чувствую запах алкоголя от него на своем носу. Я ощущаю изменения в его теле. Я полностью покраснела. Цзян и усмехнулся. Что-то сказал мне на ухо, но я только что приняла душ и не надела слуховой аппарат. Я указала на свои уши. Что ты сказал? Я не расслышала. Цзянь и не ответил мне, просто опустил меня на землю, присел, чтобы примерить на меня его туфли на каблуке. Пальцами он держал мою щиколотку. Раз за разом, Янг, и забрался на его спину. Я немного отступила ногой, глаз Цзянь и потускнел, и больше не был таким. Масса протянул руку, чтобы надеть мне слуховой аппарат. Я слышал, как он сказал, что это очень красиво. Голос был немного хриплым. Сон несчастливая, 18-летняя. Я осторожно смотрел на него. Цзян, и ты пьян? Цзян? И посмотрел на меня своими черными глазами. Тихо усмехнулся. Интонация была расслабленной, да. Наверное, и он пьян. В его глазах была невыразимая нежность. Так что я ошибочно подумала, что, возможно, у меня тоже есть шанс. Но он же Цзян. И как он может любить такую скучную, как я? Заботиться обо мне — это всего лишь поручение от старших в семье, как все и говорят. Если бы мы должны были быть вместе, мы были бы вместе давно. Идучи по дороге, ночной ветер разбудил мой разум. На самом деле я никогда не думала об этом. Каково бы это было, если бы Джан и не был рядом со мной. Мы с ним с детства вместе. Я давно привыкла к его присутствию, даже в университете. Мы поступили в один и тот же университет, но в этом мире нет ни одного человека, который не был бы зависим от другого. Теперь рядом с Джан и появилась более хорошая девушка. А я тоже не хочу быть той, кто цепляется и не отпускает. Держать дистанцию – это мой первый выбор. Звонок телефона нарушил тишину ночи. Я, не раздумывая, нажал «Отклонить». Телефон снова зазвонил. Я снова повесил трубку. Это был мой первый раз, когда я не ответил на звонок Цзян. И телефон снова зазвонил. Неважно, как я вешаю трубку, он все равно будет звонить снова, снова и снова. Как будто не собирается сдаваться. Я выдохнул. Наконец-то ответил на звонок. Сун Нин, ты молодец. Не сказав ни слова, просто ушел. В его голосе слышалась нотка гнева. Он разозлился, потому что ты так увлеклась игрой, поэтому не хотела тебя беспокоить. Так поздно, я могу спокойно отпустить тебя одну домой. Где ты сейчас? Не двигайся. Я сам приду, не надо. Мне уже 21, я не маленький. Я смогу найти дорогу. Почему ты не говоришь? По телефону Цзян. И вздохнул. Голос стал мягче. Может, потому что я тоже не налил тебе немного вина. Поэтому я разозлился. У тебя слабое алкогольное чутье. Завтра у тебя будет головная боль. Не на том конце телефона он застыл в растерянности. Почему так? Долго молчал. Мой голос был глухим. Это потому, что я внезапно не хочу больше с тобой дружить. Причина на том конце телефона. Голос Цзян. И в нем звучит немного опасно. Я прикусываю губы. Ты мешаешь мне с любовью. Цзян. И сжимает зубы. Оказывается, ты хочешь влюбиться. Я осторожно проверяю, так что можно держать дистанцию. На другом конце телефона я слышу звук зажигаемой сигареты. Цзян и холодно усмехается. Сун Нин, сначала приведи своего дикого мужчину, чтобы я его увидела. Когда я повесила трубку с Джан, и внутри у меня было тревожно. Телефон снова звонит снова. Я сжала зубы и заблокировала его. Боже, я осмелела. Даже посмела заблокировать Джан И. Я знаю Джан И, он обязательно придет разобраться со мной. К счастью, завтра я уезжаю в группу экспериментов в Минчжоу. На обменное обучение, иначе я бы не знала, как с ним справиться. Это я неделю назад подала заявку на обмен у наставника лаборатории. Цзянь
и еще не знает. Я человек, который не умеет говорить, поэтому лучше всего умею избегать. Завтра я уезжаю. Купи билет на самолет. Быстро уходим. На следующий день. Я таща багаж устроилась в Минчжоу после приезда. Я вздохнула с облегчением. Я временно перестала думать о Цзянь и Линьвань. Познакомившись с старшими товарищами в лаборатории, я погрузилась в эксперименты во время исследования. На мой телефон поступило много звонков от незнакомых номеров. Не знаю почему, я просто знаю, что это звонит Цзянь. И, судя по частоте звонка, он должно быть очень зол, но он звонит один раз. Я блокирую один номер, постепенно он перестает звонить. Обмен в большой лаборатории завершился. Уже прошло 3 месяца, многие университеты уже начали зимние каникулы, так что я сразу вернулся в Цзиньчэн. Я тащил чемодан. На месте, где я проходил, остались следы от колесиков. В отличие от сырости и холода Мэнчэн, в Цзиньчэн уже выпал толстый слой снега. Много детей лепят снеговиков, их лица покраснели от холода. Вернувшись домой, мама быстро стряхнула с меня снег. Она взяла меня за руку и спросила, как дела в лаборатории у Алида. Папа положил газету, он повернулся и пошел на кухню, чтобы приготовить мне имбирный чай с коричневым сахаром. Встретил Цзянь и вечером на приеме в честь моего возвращения. Он узнал о моем возвращении. Папа и мама Цзянь настояли на том, чтобы устроить мне прием. В самом роскошном ресторане Цзиньчэн. Я толкнула дверь зала, я пришла последней. Все взгляды сразу устремились на меня. Так много людей. Я сразу увидела Цзянь и услышал шум. Он безразлично приподнял веки и бросил на меня взгляд, слегка как будто его настроение не изменилось с моего прихода, и никаких эмоций не проявил. Он лениво облокотился на спинку стула и играл в телефон. Иногда поднимал голову и смотрел в сторону. Нинь пришла учить маму, как здесь делать. Тетя Цзянь радушно пригласила меня сесть рядом с ним. Я послушно улыбнулась, ответила хорошо. Проходя мимо Цзянь, он не остановил движение рук с телефоном. В его глазах не было ни капли эмоций. Я села рядом с мамой Цзянь. Черт возьми, я как раз сидела напротив Цзянь. Хотя мы явно не разговаривали, но не знаю, не кажется ли мне это. Жесткий взгляд всегда так или иначе останавливался на мне, но его выражение лица было безразличным, и было трудно понять его эмоции. Спаситион изначально выглядит угрожающе. Без эмоций, когда он смотрит на людей, становится очень некомфортно. Я крепче сжала палочки для еды, смотрела вполне глядя на него. Не знаю, на каком этапе они с Линьвань сейчас. Хорошо ли они ладят? Должно быть все хорошо. Их характеры так подходят друг другу. Я должна радоваться за Цзянь. Но не понимаю, откуда берется это беспокойство в сердце. Нинь, поешь побольше. Тетя смотрит на тебя и видит, что ты похудела. Голос тети Цзянь вернул меня к мыслям. Она почистила креветку и положила ее в мою тарелку. Я поспешила прогнать все эти беспорядочные мысли, стряхнуть головой. Во время еды я весело беседовал с тетей Цзянь. Атмосфера вокруг Цзянь и становилось все холоднее. Я делал вид, что не замечаю, до самого конца банкета. Мы с Цзянь и не произнесли ни слова. Вернувшись домой, первым делом с удовольствием принял горячую ванну. Я высушил волосы, открыв дверь в ванную. Я врезался в твердую грудь. Чуть не упал. Цзянь и протянул руку, и обнял меня за талию. Знакомый запах ударил в нос. Окно в комнате было открыто, я немного с болью поднял голову и уставился на Цзянь. Ты снова влез в мою комнату через окно. Цзянь тихо произнес. Смотрел на мою руку, сжатую на талии. Начинаем. Он открыл дверь в ванную за мной шире и втянул меня в ванную. Цзянь. И что ты делаешь? Цзянь не ответил. Он просто поднял руку, чтобы защитить мою затылок, и сильно прижал меня к стене. Я слегка нахмурилась, но Цзянь медленно закрутил мои волосы и надел мне слуховой аппарат. Его голос был низким. Как ты провел эти 3 месяца? Я уставилась на него и не сказала ни слова. Цзянь и не рассердился. Он тихо усмехнулся. Продолжал говорить Сун Нин. Мне было очень плохо. Жаркое дыхание касалось моей шеи. 2 месяца не отвечал на мои звонки, не отвечал на мои сообщения. Твой парень довольно строг с тобой. Я немного сопротивлялась, не смогла вырваться. Цзянь и приближался ко мне. Сун Нин, попробуй еще раз укрыться от меня. Я подняла голову и столкнулась с черными глазами Цзянь. Мое тело застыло. В его глазах была нескрываемая собственническая страсть. Он, похоже, изо всех сил сдерживался. Эмоции в его глазах почти поглощали меня. Я никогда не видел его таким. Осторожно окликнул его. Цзянь, и что с тобой? Цзянь тихо рассмеялся. Большая рука на моей шее сжалась. Что со мной? Ты прятался от меня 3 месяца. Моя маленькая капуста, которую я охранял столько лет, была у кого-то. Как ты думаешь, что со мной? Он держал меня за запястье, повернул меня на бок. Внезапно почувствовал мягкое прикосновение к моей талии. Я задрожал всем телом. Цзянь.
и вдруг нежно сосал кожу на моей талии. Цзянь, и ты сошел с ума, успокойся. Кончики его пальцев поднимались по моей талии. Как можно сохранять спокойствие? Ты расстался со своим парнем. Может, я тогда смогу успокоиться? Он тихо постукивает пальцами. Голос хриплый и послушный. Позови своего парня. Дай мне его увидеть хорошо. Я посмотрю, что в нем такого, что тебе нравится. Я слегка задыхаюсь. Необычное прикосновение вызывает у меня тревогу. Говоря, я начинаю плакать. Цзян, и ты что, больной? Я же не встречаюсь с кем-то. Откуда у меня парень? Цзян, и внезапно замер. Его взгляд постепенно прояснился. Ты не встречаешься с кем-то? Я резко оттолкнула его. Я каждый день провожу эксперименты. Откуда у меня время на свидание? Осознав что-то, в глазах Цзянь и промелькнула паника, он осторожно отпустил меня. Нинь, прости. Я думал, что когда ты вдруг перестала со мной общаться. Он не успел договорить. Я перебила его. Думала, что у меня появился парень. Думала, что это он заставил меня прекратить с тобой общаться. Я смотрела на Цзянь и больше не могла сдерживать обиду. Цзянь, и даже если я в отношениях, и у меня есть парень, какое это имеет отношение к тебе? Мы всего лишь друзья. На каком основании ты можешь меня контролировать? Цзянь и мгновенно замер, наклонился и начал меня уговаривать. Нин, прости, не сердись. Я сделала шаг назад, голос немного холодный. Давай держать дистанцию. У тебя уже есть Линь-Вань, так что не трогай меня. Цзянь. И застыл. Так ты не обращаешь на меня внимания из-за Линь-Вань. Я знаю его всего несколько месяцев. Ты думаешь, Юна с ним, что то есть? Я удивленно посмотрел на Цзянь. И так он не любит Линь-Вань. Я вздохнул, внезапно решил, что все равно. Больше не хочу думать так много, даже если Линь-Вань уйдет. В будущем появятся другие люди. А почему я должен злиться? Лучше сейчас держать дистанцию. Я немного устал. Не хочу больше тратить энергию на внутренние конфликты. Я поднял голову и посмотрел на Цзянь. И грубый тон. Больше не важно, ты можешь ладить с Линь-Вань. Я тоже могу общаться с другими парнями. Рука Цзянь, учая лежащая, рядом постепенно сжимается. Он, кажется, хотел что-то сказать. Я не дала ему возможности. Я открыла дверь. Цзянь, я немного устала. Ты можешь идти, во взгляд потускнел. Подняв ногу, вышел наружу. Когда подошел к двери, Цзянь и остановился. Суннин, какая бы ни была дружба с детства, не сравнится с судьбой. У меня вообще нет такого выбора. Голос Цзянь и был очень низким. С легкой самоиронией. Ты прав. Мы всего лишь друзья. Какие у меня полномочия, чтобы управлять тобой? Но кто вообще хочет быть с тобой только друзьями? Я поссорилась с Цзянь, и то, что он сказал той ночью, заставило меня долго стоять в недоумении. Сердце было глубоко поражено чем-то. Возможно, я всегда неправильно понимала Цзянь. Но в этот раз он, похоже, действительно разозлился, сказал то, что думал. Ничего не поделаешь. Событие уже произошло. Я не знаю, как ему это объяснить. У меня такой неловкий и чувствительный характер. Я даже сама себя не уважаю. Раньше мы были неразлучны. В эти праздники мы оба молчаливо не искали друг друга. Впервые мы не мешаем друг другу. В день первого дня Нового года мы обе семьи собрались вместе поесть. Он равнодушно протянул мне красный конверт с деньгами на Новый год. Я не взял, только хотел помахать рукой, чтобы сказать, что не нужно. Он продолжал настойчиво засовывать его мне в руку. Его взгляд был настойчивым и прямым, но голос был глухим. Просто возьми. Конвертов не бывает много. Кроме этого, всю зимнюю каникулу мы больше не сказали ни слова. Даже с началом учебного года. Хотя мы учимся в одной школе, наша жизнь будто больше не пересекается. Постепенно, многие начали замечать нашу странность. Я уверен, что Джань Шао и Сунь Нин поссорились. Не может быть, чтобы они поругались. Они ведь с детства неразлучны. Не может быть, чтобы они порвали дружбу. Наверное, просто поссорились. Учебный год начался неделю назад. Я еще не видела, чтобы Цзян Шао и Сунь Нин ходили вместе. Боже, Сунь Нин выглядит такой мягкой. И даже осмелилась поспорить с Цзян Шао. Эйнет, наверху я с ними училась в одной школе, в старшей школе. Цзян Шао известен своим терпением к Сунь Нин. Можно сказать, что в этом мире только Сунь Нин осмеливается спорить с Цзян Шао. Неудивительно, что в последние дни давление у Цзян Шао просто ужасное. Его лицо просто страшное. Я даже не осмеливаюсь подойти к нему. Цзянь и звезда школы. Все больше людей обсуждают нашу холодную войну. Чтобы не стать объектом сплетен, я начала стараться избегать мест в школе, где могу встретить Цзянь и вновь увидеть его. Я встретила в лифте по пути на занятия. В тот момент, когда дверь лифта собиралась закрыться. Несколько парней вошли в лифт. Цзянь и лениво засовывал руки в карманы и шел впереди. За ним шли его друзья. После стольких дней скрытности я так живо встретилась с ним. В тот момент, когда он увидел меня, он резко остановился, явно застыв. Я невольно подошла к лифту. Цзянь и заметил это. Взгляд на мгновение потускнел. Он поднял ногу и вошел в лифт. Молчаливо встал рядом со мной. Я крепче сжала руку, держа блокнот. Немного наклонила голову. Его друг еще не понял, что я — это я. Лифт узкий. Меня зажали в угол лифта. Когда они еще собирались зайти внутрь, Цзянь и пнул парня. Еще подвиньтесь внутрь. Разве не видишь, что сзади кто? То есть, он опустил глаза на меня. Я невольно отступила назад. Цзянь
и схватил меня за запястье. Неловко попрощался. Отступил, чтобы не удариться головой в друзья. Цзян. И быстро освободили мне место. Нин, у вас тоже занятие. Я слегка кивнула головой, пальцы Цзянь и немного холодные. Я не могу точно объяснить свои чувства. Сердце безнадежно колотится быстрее. Лифт остановился на 5-м этаже. Я тихо сказала, что иду на занятие. Цзянь. И посмотрел на меня своими черными глазами. Хотел что-то сказать. В конце концов он просто тихо ответил: иди. Мы так и не смогли помириться. Я не ожидала, что пересекусь с Линь Вань. Даже не думала, что он появится в такой неловкой ситуации. Эксперимент в лаборатории закончился. Старшие товарищи предложили собраться вместе. Когда мы разошлись, уже было очень поздно. Один старший товарищ, который ко мне неравнодушен, предложил проводить меня. Я даже не раздумывая отказалась. Сказала, что справлюсь сама. Но не ожидала. Жду автобус. Я встретила 3 пьяниц, выходящих из бара. Они шатались ко мне. Смотрели на меня с хитрой улыбкой. «Красотка, почему ты одна? Не хотите, чтобы мы составили вам компанию?» Я слегка нахмурилась, сдвинулась в сторону от этих психов. «Не надо, от вас сильно пахнет». Это не просто запах, это запах алкоголя. Это мужской аромат. Я подняла руку и закрыла нос. Он и правда воняет. Я говорю прямо. Один из мужчин сразу изменил выражение лица. «Почему ты маленькая и говоришь, так что никто не хочет тебя слушать?» Сказав это, он снова наклонился и понюхал свою одежду. «Где же воняет?» «Я смотрю, ты маленькая, я ничего не понимаешь». Еще один остроумный мужчина заметил мой слуховой аппарат на ухе, указывая на меня. С удивлением: мой брат Лю приносит слуховой аппарат. Неужели он глухой? А почему он тогда такой остроумный? Разве обычные глухие говорят так быстро? Другой мужчина начал смотреть на меня странным взглядом. Глухая, да, это реально расстраивает. Но эта мордашка действительно выглядит очень чистой и невинной. Это точно круто. И вдруг они захотели протянуть руку, чтобы снять мой слуховой аппарат с уха. Я оттолкнул их руки. Голос стал холодным. «Я ведь не глухой. Говорите с уважением. Я слышу. Просто у меня плохой слух». После этого я захотел уйти. Я их не боюсь. Я не верю, что здесь так много людей. Что они могут мне сделать? Черт возьми, они действительно смеют что-то сделать со мной. Увидев, что я собираюсь уйти, мужчина презрительно усмехнулся, схватил меня за руку. «Глухой и такой высокомерный. Что ты изображаешь? Сколько ты за это хочешь? Ты что, больной? Отпусти меня!» Я с desperate взглядом искал помощи вокруг, но эти мужчины были высокими и крепкими, мышцы накачанные, и от них пахло алкоголем. Много людей хотели вмешаться, но под жестокими взглядами этих 3 мужчин остановились на месте. «Сейчас возьми, будьте поумнее. Вмешиваться не стоит». Беспокойные чувства охватывают меня. Я начинаю сильно бороться. Я не позволю их увести меня. Начинаю вырываться. Медицинский слуховой аппарат упал на пол. Я наклоняюсь, чтобы поднять его, пытаюсь не дрожать руками, но слезы попали на тыльную сторону руки, и нога подвернулась. Этот неудачник протянул руку, чтобы схватить мои волосы. Я сжала губы, плотно зажала слуховой аппарат и попыталась убежать. Вдруг мужчина закричал от боли. Меня прижали к нему. От носа исходил легкий аромат духов. Это Линь Вань. Ее рука снова и снова поглаживала мои волосы, как будто она утешала меня, трясущуюся от страха. Линь Вань взяла у меня слуховой аппарат. «Помоги мне надеть это». Голос очень мягкий. «Не бойся, Сун Нин». Я подняла голову и посмотрела на него. Он аккуратно вытер мои слезы. Сидел рядом. «Пока я не соберусь с силами, я разберусь с этими животными». Сказав это, он хотел подойти вперед. Я крепко схватила его за одежду. Невольно смотрела на него. «Не иди туда, это опасно». Линь Вань немного растерялся. Похоже, он не ожидал такой реакции от меня. Он тихо усмехнулся, похлопал меня по руке. «У меня дома боксерский зал, не переживай за меня». Линь Вань был в черной куртке. Его ноги были прямыми и длинными. Он немного размял запястье, мягко смотрит на тех 3 пьяных мужчин. «Не хочешь поиграть? Я присоединюсь к вам поиграть». Ведущий мужчина изначально не воспринимал Линь Вань всерьез. «А ты кто вообще?» Еще не договорил, как Линь Вань поднял ногу и пинул его на землю. Следом раздались пронзительные крики. Мужчина в панике ползает вокруг. «Помогите! Помогите! Кто-нибудь помогите мне!» Проходящие мимо люди молча повернулись как по договоренности, делая вид, что ничего не заметили. Только ты, Линь Вань, прищуриваешь глаз, и уголки рта поднимаются в улыбке. «Все не любят вмешиваться в чужие дела», — говорит Ан, поднимая воротник ее одежды, и снова тянет мужчину обратно. Я держу сумку и не отрываю взгляда от Линь Вань. Небо светит. Меня усадила на стул Линь Вань, чтобы я отдохнула. Он присел, чтобы осмотреть мою подвернутую ногу. «Слышал, что ты с Цзянь и все еще в холодной войне». Внезапный вопрос застал меня врасплох. Я только кивнула. Линь Вань села рядом со мной. «Что же на самом деле произошло? Я никак не могу понять. Цзянь и может с тобой ссориться». Это даже не ссора, но я действительно неправильно поняла его. Я слегка жала губы. Я подробно рассказала ему всю ситуацию. Рядом прижатая к земле сидела Линь Ваньвэй. 3 пьяных, боясь двигаться, слушали с интересом. Когда я закончила, они даже немного недовольны были. «И все? Ай, блин!
девочка, ты ведь слишком запуталась, да? И, конечно, тоже знаешь, что я зажата. Меня задели за живое. Я не удержалась и сморщила губы. Линь Вань цокнула языком. Она пнула их в зад. Какой ты злой еще. Что ты говоришь? Ты тоже подслушивала? Все, черт возьми, прижмите головы к коленям. Меньше тут болтайте. Затем она снова повернулась ко мне и подняла руку, клянясь. Сон Нин, сердце, небеса, земли, солнце и луна могут подтвердить. Я хочу завести отношения с мужчиной, но мужчина, с которым я хочу завести отношения, не Цзян. А двоюродный брат Цзян. Хотя в тот момент, в баре играя в кости, я делала это намеренно, но я просто думала, что вы двое не понимаете. Поэтому хотела вас немного подстегнуть. Все из-за меня Линь Вань не договорила. Я сразу начала качать головой. Не вини тебя, это моя собственная проблема. Как можно тебя за это винить? Так вы из-за этого так долго находитесь в холодной войне. Я немного подавленно кивнула. Да, о боже. Цзян. И обычно довольно самоуверен. Почему, когда дело касается тебя, он так сдается? Линь Вань схватила меня за руку, словно старая бабушка. Тем, кто взаимно нравится, не нужно так много об этом думать. Упустить вот что действительно жалко. Я ковыряю свои руки, голос звучит немного горько, но я сказала эти слова, Цзян. И должно быть, все еще сердится на меня. Линь Вань подняла бровь и осторожно спросила. Ты хочешь сказать, что он сердится на тебя? Он достал телефон, открыл одно видео. На видео Цзян 187 высокий парень сидит в углу бара и плачет навзрыд, как выброшенный щенок. Он напивается бутылка за бутылкой, никто не может его отговорить. Кто-то осторожно подошел, чтобы утешить Джанга. Мы вместе придумаем, как помочь тебе. Мы обязательно сможем успокоить Нинь-Нинь. Возможно, все не так уж плохо. Джан остановился, держа бутылку с алкоголем. Пробормотал про себя. Не так уж плохо. Вдруг он снова о чем-то подумал. Как будто небо обрушилось. Слезы лились еще больше. Уже не может быть лучше. Уже не может быть лучше. Я сделал с ним такое ужасное дело. На этот раз он точно не простит меня. Никто из окружающих никогда не видел Яна. И в таком состоянии. Они пытались его успокоить и снимали на телефон. Я смотрел это видео. Слезы капают и падают вниз. Линь Вань держит телефон. Сначала она была немного довольна. Смотри, тебе даже не нужно меня успокаивать. Он сам еще не закончил говорить. Увидел, что я плачу. Он сразу немного запаниковал. Потрогал свои волосы. Скоро присел и спросил Минисон Нин. Что с тобой? Почему ты вдруг заплакала? Цзян? И не обидел тебя? Разве должна была радоваться? Я смотрела на него с заплаканными глазами. Все из-за меня. Если бы мой характер не был таким чувствительным и замкнутым, то вообще бы этого не произошло. Я ясно понимала, что произошла ошибка. Достаточно было просто все хорошо объяснить. Но ведь это так просто. Я так долго колебался. Линь Вань погладила мои волосы. Ничего страшного, посмотри, ты тоже великолепен. Ты так хорошо понимаешь себя, ты тоже так считаешь, верно? Ты говоришь, почему у меня такой характер? Столько лет, как мы вместе, ему должно быть было очень тяжело. Мне не нравится такой. Я разрыдался, плакал еще громче. Линь Вань широко распахнула глаза, с выражением, будто натворила бед. Огляделась вокруг. Сунь, не плачь. Нет, не Титеон, в панике. Успокаивала, немного встала, потом снова села, увидела вдали немного взволнованную фигуру. Он наконец-то выдохнул, с облегчением. Все в порядке, пришел быстро здесь, слышал, как его зовут Цзян. И я поднял голову и увидел эти черные глаза. Цзян и слегка задыхался, как будто прибежал. Кончики волос были немного растрепаны. Он осмотрел меня сверху донизу и присел передо мной. С заботой спросил, не испугался ли я. У меня красные глаза. Не волнуйся, в порядке. Раньше куда бы я ни шла, Цзян и всегда был рядом со мной. Он так хорошо меня защищал, поэтому такого никогда не случалось со мной. Но сейчас я увидела в его глазах глубокое чувство вины. Он даже винит себя. В этот момент мое сердце сильно бьется в груди. Цзян Иань утешительно сжимал мою руку, раз за разом. Его энергетика слишком сильная. Три пьяницы, сидящие рядом, увидев, как Цзян Иань так нервничает за меня, подумали, что что-то не так. Молча съежились в угол. Но Цзян Иань посмотрел на них. В его глазах зажглось гневное выражение. Поднял подбородок. Это вы, да? Цзян и полон злости. Пьяница с печальным лицом. Он кричит на Линь Маня в полицейский участок. Отвезите нас в полицейский участок. Мы хотим в полицейский участок. Да, в полицейский участок. Тон Цзян и был ровным как ветер. Слишком дешево для вас. Крики раздавались один за другим. Каждый удар Цзян Ия был полон ярости, сильным гневом. Линь Вань тихо подошла, зажала мне глаза. Цзяньша, хватит уже. Вы себе ногу сломаете. В больницу важнее. Цзянь. И понес меня на спине. Линь Вань закурила сигарету. Вы сначала уходите, я отвезу этих дураков домой, потом поговорим. Не дай им замерзнуть на улице. Цзян. И посмотрел на него боком, легко кивнул головой. Спасибо, я поднял ногу и пошел в ближайшую больницу. Руки, которые держали меня, были очень крепкими. Спина Цзян и была теплой и широкой. Я нежно прижала лицо к его спине. Не знаю, сколько прошло времени. Цзян.
и низ меня на спине. Сильно притворяясь, что не обращаю внимания, Нинь. Может, не стоит от меня прятаться. Цзян и не торопил, терпеливо ждал моего ответа, но его рука за моей спиной не могла не дрожать. Я замерла, словно множество муравьев кусали меня за сердце. Было очень больно. Цзян и гордый человек. Такой тон трудно представить исходящим от него. Он снова сказал: не прячься от меня. Хорошо. Я явно делаю вид, что мне все равно, но не могу скрыть напряженный тон. На этот раз мы с ним слишком долго не разговаривали. Я почти думала, что не сможем помириться. Меня нос слегка щиплет. Я уткнулась лицом в его шею. Цзян, и прости. Шаги Цзян и на мгновение замерли. Почему ты извинился? Я крепче сжала руку Джан. И я просто хотел извиниться перед тобой. Я явно много хотел сказать, но не знал, с чего начать. А Джан и кажется меня. Понимает? Он тихо засмеялся. Зачем извиняться за смех? Потому что я не слышу внешних звуков, поэтому я всегда чувствительна к настроению окружающих. То, что я хочу, не стремлюсь получить. В делах всегда слишком много сомнений. Я был трусом 21 год, но в данный момент между мной и Цзян и есть прозрачная преграда, которая не может быть яснее. Мои уши горят и онемели. Что случилось? Ты не хочешь попробовать пообщаться со мной? Мое тело мгновенно застыло. Я нервно сжимаю руки. Я знаю, что с моим характером, если со мной встречаться может быть очень тяжело. Поэтому на самом деле, если ты откажешься, ничего страшного. Когда я стану немного лучше, можешь снова полюбить меня. Мой голос становится все тише. Уголки губ натянулись в легкую улыбку. Он тихо смеется, называя меня глупой. Он идет в переднее, обращая на меня внимание. Я слышу его расслабленный голос. Но мне нравишься ты, именно такой. В сердце распускаются фейерверки. Я с Цзян. И вместе, через месяц после того, как мы начали встречаться, он показал свое истинное лицо. Я поняла, как сильно Цзян и сдерживался все эти годы. Ночью, увидев мое слегка напряженное выражение, он снял мой слуховой аппарат. Я, не слыша звуков, становилась более чувствительной ко всему, что происходит вокруг. Горячий поцелуй опустился. Цзян. И снова прикладывался. Когда достигал вершины, что сказал Цзян, и я явно не взял слуховой аппарат, но мои глаза видели все ясно и отчетливо. Он говорил о Сун Нин. Из всех выборов, я бы выбрал тебя. В мире слишком много резонансов, но звуки, которые я могу услышать, очень редки. Мои незаконченные слова, моя скрытая любовь, кажется, из-за слова обычной. Мы всегда думаем, что нас проигнорируют в этом мире, но, друг, недооценивай себя. Ты очень важен. Всей галактике нет ярче звезды, чем ты. Как великолепно лето. Цикада маленькая, ее звук достаточно, чтобы представить лето. Нужно знать, что эта горная романтика открыта для тебя. Желаю всем вам быть открытыми в этой жизни. Дополнительная глава от Цзянь из начальной школы. Цзянь и славится как маленький босс. Перед кем бы он ни стоял, выглядит он беззаботно и раскованно. Кроме Сунь Нин. Он не может справиться с Сунь Нин каждый раз, когда у Сунь Нин на глазах наворачиваются слезы. Что бы ни случилось. Цзян. И все равно считает, что это его вина. Он суетливо утешает и осторожно вытирает слезы Сун Нин. Боясь, что он может покраснеть лицо Сун Нин. Он знает, что у парней кожа грубая, жесткая и безжизненная. И он понимает, что действует по его сценарию. Стоит Сун Нин рядом. Его гнев и злость начинают неосознанно утихать. В голосе юноши звучит дерзость, скрывающая едва уловимую нежность. Нин больше не плачет, осознав, что любит Сун Нин. Цзян и было 16 лет, когда он собственными глазами увидел, как один симпатичный парень вручил Сун Нин любовное письмо. Этот парень был старостой класса, с хорошим характером и спокойным нравом. Цзянь и знает, он явно не должен вмешиваться, и у него нет права вмешиваться. Но гляди, как у Сун Нин на ушах появляется румянец. Цзянь и вдруг почувствовал внутреннее раздражение. Он сдерживался и сдерживался. В голове только и было почему. Почему девушка, которую он охраняет, должна отдавать ему? Действия были быстрее, чем он успел осознать. Цзянь и уже шагнул вперед. Она взяла у парня любовное письмо. Парень не хотел его отдавать. Он хотел, чтобы Сун Нин приняла его сама. Но когда они посмотрели друг другу в глазах Цзян и было полно холодка, как у студента Цзян и усмехнулся холодно. Как ты, будучи членом комитета по учебе, мечтаешь о ранней любви? Сун Нин. Цзян и не ТОТС, кем стоит шутить. Мальчик очень боится, но все равно хочет что-то сказать. Но Цзян и никак не взглянул на мальчика. Просто естественно отвернулся, неся рюкзак Сун Нин, ведя Сун Нин за руку, чтобы уйти. Когда проходили мимо мальчика, Цзян и остановился, легким взглядом бросил на него. Больше не повторится. Прошло уже долго. Остаточно успокоившись, Цзянь и обнаружил, что Сун Нин держит его за руку. Он немного растерян, боится, что Сун Нин его упрекнет за инициативу. Но Сун Нин очень послушно, просто смотрит на Цзянь
и с надеждой, говорит Цзянь, и спасибо. Говорит, что она сама недавно была очень нервной и даже не знает, как ей отказать. Цзянь и не смеет смотреть на Сон Нин. Он не узнает, сколько усилий он приложил, чтобы сдержать желание обнять ее. Он, как и другие парни, питает к ней недопустимые чувства. Цзянь и выглядит как ловелас, но Цзянь и не будет за ней ухаживать. Он несколько раз хотел ей сказать, но бедная девочка не понимает. С каждым разом все больше Цзянь и также не осмеливается переступать границы. У девочки чувствительная натура. Он боится, что не сможет даже стать другом. Сун Нин исполнилось 18 лет. Семья Сун устроила для него очень торжественный день рождения. Пришло много людей. В Цзиньчэн собрались все влиятельные личности. Все шептались на банкете, как Цзянь Сяошао смирился и развлекал людей. Это поразило их, но в тот день Цзянь и на самом деле потерял контроль. Он прекрасно понимал цель банкета семьи Сунг, не более чем найти для Сун Нин подходящую пару для брака, но его Сун Нин пока ничего не знала. Множество богатых юношей смотрели на ее лицо. Цзянь и слегка сглотнул, притянул ее к себе. Устала, Исли? Устала, иди в комнату, отдохни. Он проводил Сон Нин обратно в комнату до окончания банкета. Те, кто хотел подружиться с семьей Сон, не имели возможности пообщаться с Сон Нин, когда на банкете не осталось никого. Цзянь и не понимал, что с ним происходит. Он раздраженно выпил несколько глотков вина. Когда пришел в себя, он уже стоял у двери комнаты Сон Нин. Правильно, он пришел принести Сон Нин туфли на каблуках. Это туфли на высоком каблуке, которые он долго выбирал. На ногах у Сун Нин они обязательно будут выглядеть очень хорошо. Но Сун Нин только что приняла душ, и у нее такой приятный запах. Когда он прижал ее к двери комнаты, ситуация уже вышла из-под его контроля. Цзянь и немного увлеченно смотрит на Сун Нин, закрепляя ее волосы за ухом. Сун Нин, ты тоже должна нравиться мне так же, как я тебе. Понравься мне хоть чуть-чуть. Неужели Сон Нин не принес слуховой аппарат? На лице недоумение. Он указал на свои уши. Что ты сказал? Я не расслышал. Цзянь и на мгновение замер. Тихо вздохнул. С покорностью усадил Сон Нин. Он не говорил, просто присел. Положил ногу Сон Нин в ладонь. Надел на нее туфли на каблуке, которые она купила. Он не мог сдержаться. Обхватил щиколотку Сон Нин. Действительно очень красиво. Внезапно Сон Нин отдернула ногу. Цзянь и проснулся. Испугался ли он ее? Чувствовал тревогу Сон Нин. Цзянь и надел ей слуховой аппарат. Взгляд в глаза. Он тихо заговорил. Сунинг, 18 лет, счастлива. Сунинг спросила его Цзянь. И ты напился? Глаза Цзянь и тусклые. Он притворился, что легко смеется, да. Наверное, и он был пьян. Той ночью папа и мама Сунь держали фотографию, серьезно выбирает партнера для брака для Сун Нина. Цзянь и прямо сел перед ними. Он налил 2 чашки чая, 1 чашку для отца Сун, 1 чашку для матери Сун. Тон был уважительным. Партнер для брака Сун Нина. Дитя, можете рассмотреть меня. На лицах отца и матери Сун промелькнуло смущение. Хотя они очень строго относятся к Сун Нин, они все равно его любят. Они не требуют, чтобы Сун Нин вышла замуж за богатого и влиятельного человека, и не заботятся о его брачных связях. Сколько выгоды это принесет семье Сунь. Они просто хотят, чтобы Сун Нин вышла замуж за подходящего человека. Тогда они смогут заступиться за нее. Они тоже думали о Цзянь. Но семья Цзянь очень влиятельна. Семья Сун действительно слишком высоко для них. Но в глазах всегда непослушного Цзянь. И сейчас только серьезность. Ты хочешь, чтобы я отдал Сун Нин кому-то другому? Он слегка усмехнулся. Тон был упрямым. Это совершенно невозможно. Сун Нин не знал. В эту ночь, когда ему исполнилось 18 лет, Цзянь и налил 2 чашки чая в доме Сун. А отец и мать Сун приняли этот чай. Все говорят, что Цзянь и Цзи Сон Нин – люди из разных миров. Жизнь Цзянь и цветет и расцветает. Но мир Сон Нин часто бывает безжизненным. Но Цзянь смотрит на Сон Нин, на ее улыбающееся лицо с искрящимися глазами. Он думает о чем? Он думает, что было бы хорошо, если бы Сон Нин всегда была такой счастливой. Он не хочет ее обычную и спокойную. Он хочет быть рядом с ней. Пусть его цветы расцветают на 1000 миль. Пусть его жизнь будет яркой. Небольшой сюрприз. В средней школе Сон Нин сделала самый бунтарский поступок. Она тайком ела мангони, говоря родителям. Ее кожа очень особенная. При контакте с манго она начинает аллергическую реакцию. Но ей очень хочется. Она всегда сидела в углу класса с манго, которая принесла тайком, торжественно и серьезно нарезать на мелкие кусочки, взять зубочистку, сосредоточенно, медленно и осторожно, как будто на него надвигается опасность, положить манго в рот, а затем с удовлетворением жевать. Он думал, что никто не заметит, но он не знал, что всегда дерзкий молодой господин Цзянь был в самом напряженном моменте, когда он ел манго. Цзянь и знал, что кожа Сун Нина аллергична на манго. Сон Нин любит есть. Он не мог заставить его не есть, потому что жалел. Каждый раз, когда Сон Нин начинает резать манго, Цзянь и все откладывает и задерживает дыхание, притворяясь, что случайно наблюдает за этим, пока Сон Нин не доест. Только тогда он тихо вздыхает с облегчением. К счастью, его семьи Сон Нин в порядке. Его маленький господин никогда не боялся ничего, кроме дела Сун Нин.